Так, ладно, хватит, у нас. Вот так наш мальчик похрапывает, когда лежит. То что-то в тишине. Вот так вот, как куренок лапы развоил, как курочка ряба. Проснулся. Да, я тебе просто снимаю, как вот ты храпишь. Вон какой даже маленький мальчик. Так, всем привет от Дэндика. Вот так он у нас храпит. Да, Дэнь? Ты такой малыш. Чего ты делаешь-то? Я ж полеву. Да, Дэнь? Подловил я тебя, когда ты храпел. А то подумают, что ты не храпишь, что ты не настоящий пекинес. Я настоящий, я тоже храплю. Да, что от меня хотят? Хрен, спал я, спал. Такой маленький мальчик наш. Такой маленький мальчик. Так, ну ладно. Передавайте Дендику привет, ставьте лайки, если не жалко. До свидания.